Всем привет, с вами Глеб, и сегодня мы будем снимать Grow Garden. Как вы видите, тут уже появился Grow Garden 2, и он выйдет именно сегодня. И через несколько часов я поиграю в него. Пока я покажу вам, пока я буду снимать последние кадры Grow Garden 2, ну и в него и поиграю. Короче, встаем из своего домика. У нас вот такое, все такое, да. Да, у нас все такое. Сегодня мы будем кормить ему. И сегодня мы будем... Да, это у меня уже старый сад. Ну, кому не секрет, то у меня уже очень старый сад. Просто очень интересно, что там в моем первом саде. Ну, вот. Короче, вот мой первый сад. Загрузка. Ну и, короче, вот еще одна загрузка моего нового сада. Вот он. Он очень хороший, в принципе. Старший. Очень много чего есть. Причем у меня тут очень много чего есть. Фруктовый шар, например. Ну, сколько? Этот обычный виноград. Вот показываю, у меня есть. Вот у меня есть виноград. Я могу его сейчас кормить. Короче, вот у меня. Довольно все растения. Короче, мы прокачиваем этот костер, и мы получаем очень много. Почему мы впитаем все мои растения? Короче, вот мой костер. Смотрите, у меня такой костер. Да. Кстати, вам не повиделось. Это реально мой костер. Да, кстати, это из нового обновления. Ну, не помню, какого именно. Не помню, какого именно, но такого и должно быть, какого-нибудь такого. Короче, вот и я сую все растения. Сейчас мы быстренько получим то, что хотим.
Причем я планирую получить очень много наград. Они будут связаны с наградами. С наградами от этого костра. Короче, мы будем закидывать в этот костер, пока у меня не кончатся фрукты. Вот, короче, у меня уже скоро кончаются, и мы получаем очень хорошую награду. Это мои фрукты, предыдущие. Пофиг уже. Короче, вот. Если что, вот смотрите, вот. Короче, я ролик снял. Я снял его. Ну что ж, я вам сниму ролик сегодня по Grow Garden 2. И я не буду врать, даже могу и не сегодня снять. И всем пока, с вами был Глеб. Да просто, всем, до свидос. И всем пока.